Не победил, но обсуждают только меня. Это понятное дело. Короче, я вижу, там кто-то хочет за меня отомстить, там настигнуть Конора Сибирского, то не надо души себе, братва. Если надо будет, я скажу вам, я сам могу в свои моменты вопросы решить от души. И также хочу Сибирскому Конору сказать, ты не надейся на никого. 28 февраля мы окажемся опять в октагоне. Я просто возьму, перееду на тебя, увидишь. И то это не мое отмазывается, то, что там перелетами, между перелетами я сделал бои, здесь бой, там здесь бой, выскочил, подрался, покайфанул, да. На 28 февраля будет все по-другому. В хардкоре ММА мы посмотрим, кто из нас сильнее, у кого есть характер. Это я чуть дал тебе повеселиться, по Новому году подарок тебе сделал.